Епископ Вениамин Милов. Письма из Владимира. Июнь 1938 года. Дорогой младший, если сдашь хорошо экзамены или благополучно лишь, все равно летом займись своим религиозным воспитанием. Помни, что тебе нужно прежде теоретическое знание истин веры. Почерпни его из цикла маленьких книжек, имеющихся в кабинете папы. Второе. За лето отучись от привередничества в питании и кусночества. Поставь себе задачу научиться кушать только 3 раза в день. Никогда не выражай претензий касательно пищи, лишь бы не голодным быть. Кушай сперва питательное, а для упорядочения в потреблении тобою сладкого проси помощи у Бога. Третье. Отучись от словоговорения пред Богом молитв без всякой искры чувства. Будь здесь человеком сердца, пробуждая в себе всемерно хоть сколько-нибудь чувства. Наконец, что для тебя наитруднейшее и наиполезнейшее, поставляй ежедневно себе правилом бороться с гордостью души, капризностью, вспыльчивостью, безудержной смелостью в обращении и проси от всего сердца Бога, чтобы влил Господь в тебя смягчение благодатное и сотворил в тебе сокрушенную и смиренную душу. Вот о чем молись неустанно. А в промахах немедленно кайся пред Богом, кайся не бездушным испрошением прощения у сердцеведца Бога, а вместе с сокрушением сердца своего о допущенном, вместе с каранием себя за необузданность воли. Желаю тебе все экзамены сдать благополучно, о том и Бога прошу. Христос с тобой, и покров Божией Матери да осенит тебя.